Прошла пора военных бурь и гроз. Сияет солнце, кончилась династия. И вот он встал, волнующий вопрос о будущем, о жизни и о счастье. Мы выросли в годину тяжких бед, миллионы жертв и городов обломки. Но зависти у нас к потомкам нет. Нет, будут нам завидовать потомки. Мы выросли, мы дышим в той стране, где светлой правды торжество и сила. Страна моя, в невиданной войне, ты битву выиграла, ты победила. Какое счастье гордо создавать, что вдохновенный труд всей нашей жизни, все, что с любовью будем создавать, послужит процветанию отчизны. Какое счастье верить в свой народ, в цеху и в битве средь огня и стали. Какое счастье знать, что нас ведет наш современник, наш великий Сталин.